раскусивший сновидений среброкаменный орех. Вижу тени среди растений, и протаял чей-то грех. Кто-то грешник чью-то душу увлекает через лес, сам страдая от уждушья, его молотит бес. Вот и след чермлено-красный, кровью пахнет и листвой той осины столь опасной. И, Иуда, ты постой, но растаял след полдневный. Зверь крадется ежедневный, чует сукров и молву. Тает пауза. Живу.